Сегодня доставили нож фирмы Huawei, дамасская сталь, китайское производство. Они закупают дамасский металл в Японии и производят ножи. Ножи хорошего качества, так как это у меня уже 6-й нож. Упаковка, сами видите, очень хорошая, все защищено. Сейчас мы его откроем. Упаковывают довольно-таки плотно. Доставка из Китая 19 дней. Доставляют хорошей фирмы, курьером в руки. Упаковка очень хорошая, сгодится на подарок. Нож лежит с защитными пластиковыми наконечниками. Нож выглядит вот так. Шеф-нож. Очень удобная рукоятка. Сталь твердая. Заводская заточка. Сейчас мы ее проверим на бумаге. И на помидорчики. Режет прямой помидор. Срезал кожуру. Нож идеально острый. Фирма? Huawei, вы в камеру сейчас залезли. Вот в это. Мне неудобно сейчас на данный момент резать, потому что я левша. Очень острый. Этим ножом пользуюсь уже больше года. Этот пару месяцев. Заточка, в принципе, сохранилась. Очень хороший продавец, советую всем, потому что уже не первый год пользуюсь этой фирмой, этими ножами, этим продавцом. Доставка очень хорошая, еще раз повторяю. Ножи качеством не придраться. Вот можете увидеть рисунок Дамаска. Рукоять. 73 слоя стали. Центровая сталь ВГ-10. Ссылку оставлю под видео.